ты собираешь, Давид? Какие ягоды? Черника, и, вообще-то, землянику. И чернику, и землянику? Вот, бери, рви чернички. Вот ягодка. Рви ее. Матеру крокодила. Класс. Красиво, да, в лесу? Красиво в лесу, Давид? Да. Я ела. Я люблю такую земляничку. В этом лесу очень растет земляничка. А в Да. Галином больше нету землянички.